Привет! С вами снова Алена, и сегодня я хотела вам сообщить очень-очень радостную новость. И я выпросила родителей щенка Йорка, Йоршинского терьера, и хотела бы вам рассказать, как я это сделала. И этого Йорка мне подарит на мой день рождения. Это день рождения 8 марта, я тогда сниму видео и покажу вам этого милашку моего Йорка. Я хотела бы девочку себе Йорка. Я сейчас как бы собираю деньги. К моему день рождения мы собирается 2000 с чем-то. И я куплю все, что нужно Йорку. Там э, лежанку, ну, что нужно собаке. Я э, что нужно сниму в следующем видео. И следующее видео выйдет после, после этого, что я куплю в списке. Давайте перейдем к этому же видео. Как я выпросила у мамы щенка у родителей? Смотрите, мой самый любимый способ. Я собаку еще хотела еще с 4 лет. Ну и так, э, думаю, просила, мама, кажется, ещё ты еще маленькая, это не будешь за ним убирать, только мы будем убирать. Ну и так прождала я эти все 6 лет, выпрашивала, ну нет. Потом просто мне как-то пришло в голову написать в Ютубе, э -э -э, чтобы как бы выпросить у мамы щенка, у родителей. Там было сколько видео, все пересмотрела, но не, не нашла никакого смысла. Но потом мне нашелся канал и одно видео. Канал очень классный. Арина из Бетти. У нее вот этого канала есть тоже в девочке собачка Бетти Чихуахуа. И она мне рассказала, как выпросить собаку. И я так поняла, поняла. И просто сразу начала за дело. И результат был... Как, как говорится, классный. <свят> и, и, и мне купили собаку, и я буду смотреть ее дальше в видео, ее рекомендации, что нужно давать собаке и всякое такое. Ну, давайте начнем. Как я выпрашивала. Первый способ. Вы просто ничего не с того берете, встаете и идете убирать всю квартиру. Все, кухню, свою комнату, короче, всю квартиру, коридор, комнаты, всю квартиру убирать. Мама потом подходит родители, подходит или папа, что ты делаешь? Ты говоришь, я убираю, я делаю это все ради собаки. Вы всегда или кто-то подходит, или что то спрашивает, ты говоришь, я это делаю все для собаки, для щенка, для чтобы мне это купили. Если у вас есть животные, там котенок, морская свинка, хомячок, ну, э, прочие животные, и если у вас они есть, вы должны каждый день за ними убирать, в этим есть, мыть им клетку, ну, если это хомячок или такие клетные животные. Или если это котенок, просто за ним убирать, ухаживать, давайте ему есть, мыть его, мыть его тарелки, всякое такое, и вы должны это на протяжении двух одних недель мыть, убирать так. Если, конечно, вы же, ну, вам лень, или это, ну если вы хотите очень эту собаку, вы должны это делать. Это и на протяжении одной недели, двух, и потом, когда родители спокойно, не нервничали. Э, не злились на вас ничего вы должны э, к ним подойти и сказать мама папа я хочу себе щенка я думаю что они скажут да если скажут да, будет хорошо. Если скажут нет, вы должны опять продолжать в течение одной недели, двух, потом подойти опять к маме, или к папе, или к родителям, сказать, мам, я хочу щенка, смотри, сколько дел, я забираюсь своим животным. Если у вас нет животного, вы сказать, мам, смотрите, я забираюсь у квартиры, убираюсь у квартиры уже месяц, потому что две недели, две, одна, это почти месяц. И буду за этой собакой хаш. Если мама скажет да, это очень будет хорошо. А если нет, ну, у меня есть второй способ. Вы берете или тетрадку, или листочек, или что-нибудь, маленькую записку. Или вот как я взяла, вот такую записку написала. пожалуйста, позволь мне собаку. Щенка или что-то. И просто положила там где-то, где мама ходит. Они прочитали. Мой дневник раз э, как бы относились так просто, прочитали записку. И потом, когда увидели, что я убираю все это дело, они все-таки согласились. Ну, записку или в дневнику. Я записала на записки и в дневнику. И положила где-то. И мама может прочитать и сказать вам да. Если вам скажет нет, напишите еще в записке. Нет. А если она скажет нет, ну, меня есть, конечно же, третий способ. Вы ничего, просто подходите к маме. Если мама, вас родители очень верят вам, и они, и вы к ним откровенно придете и скажете, мам, я хочу собаку, я за ней буду, буду искренне убирать. Я тебе говорю, и, и, и говорите, мама, купи мне собаку, посмотрим. И я буду за ней убирать, тогда мы ее оставим. Если я также не буду убирать, мы ее отвезем обратно. Вот такой способ. Ну, способы три очень э, комфортные, но мне как бы помог, помогли эти два. Первый и второй способ. А третий как бы я не пробовала еще, потому что мне с двух способов бы сразу получилось. Давайте еще много да первый способ убирать в течение двух-трех недель или одной даже если вам как-то не хочется потом в спокойное время подойти до родителей и сказать э, я хочу собака они скажут нет вы еще раз убираете за за собаками или за животными за котенками или за кем-то вас есть, убирайте. И, конечно же, опять, мама, если она сказала нет, пробуйте второй способ. Второй способ это написать записку или в дневнику и положить где-то там э, маме. Я написала там, или на, э, в дневнику что написать. Напишите, вот. я хочу этого собачку. Мне мама не верит. Я хочу, я за ней буду брать. Искренне, но мне почему-то родители не верят. Нарисовать этого щеночка или вклеить фотографию и внизу написать. Я буду за ним искренне-искренне выбирать. Искренне Пожалуйста, разрешите мне эту собаку. Это в дневничке написано или в записке, как я. И положите, где там родители ходят. Вот. Дальше. Если мама скажет опять нет уже, используется третий способ. Ну, если вас родители, ну, не очень какие-то добрые, то я думаю, следует подождать пару лет, или не знаю, если вам 9-8 лет, то, конечно же, вам скажут нет, потому что вы еще маленькие, и вы не сможете убирать за собакой, но если это Неправду я говорю, если вы сможете убирать собакой, если все равно вы используете эти три способа, мама скажет нет, ну, я думаю, следует подрасти чуть-чуть, думаю, двух лет достаточно до 10 для, до 11, и тогда думаю, мама разрешать. А если мама 10, 11, 12, и мама все эти три способа не разрешает, то я думаю, можно сказать годик. И тогда использовать опять эти три способа и сказать маме. Я думаю, мама обязательно согласится. Ну вот такие были мне рекомендации, как выпросить у мамы щенка. Три способа. Я думаю, это вам поможет. Всего вам доброго, и чтобы в вашем доме были всегда щенки. Пока-пока!